Вот сейчас работает на холостых, нестабильная оборота, это или забита форсунка, или что. Но самое главное, что что-то цокает двигатель. Или компенсаторы, гидрокомпенсаторы, или коромысло, даже не знаю что. Ездил на 2 СТО, даже не захотели связываться, потому что машина, сказали, может застрять надолго. Проблему как бы они даже не знают. Купил присадку Weekly Moly 300 мл и залил необходимый объем. Сейчас поезжу, посмотрю, что произойдет. Может исчезнет звук, либо поеду еще куда-то дальше. Двигатель еще подкраивают, точнее подпятирают, потому что 6 котлов. Наверное, забита форсунка, потому что заехал на одну из колонок бензиновых и заправился хорошим бензином. Вот теперь еще подкраивает вдобавок. А так двигатель вообще зверь. Но что-то пошло не так. Несколько проблем сразу. И стук двигателя появился. Раньше я заливал синтетику 5В30, сейчас залил год назад 5В40. Может, вязкость другая, забились маслоканалы и теперь начало стучать. Ну вот залил присадочку, теперь посмотрим, может все прочистится, восстановится. А нет, будем ремонтировать. Если кто знает, напишите в комментариях, что может быть. Может, кто сталкивался с таким звуком. Звук примерно идет с блока. Двигатель V-образный. Тут две головки, одна и вторая. Но звук, по-моему, идет здесь с передней. Звук такой нехороший, мне не нравится. Ну, вы слышите, что стучит ненормальный звук. В общем, вот такая проблема, ребята. Кто знает, напишите в комментариях, что может быть. Движок VG30E. Это Nissan Maxima 91 года. Ну, также они еще эти движки ставились на Nissan Murano или Nissan Tirano, что-то, по-моему, в этом роде. На Civic или, не на Honda Civic, на Nissan, ну, на каком-то тоже седане ставились. Так что этот движок не только стоит на этой машине. Ну, такая проблема, ребята. Кто знает, пожалуйста, отпишитесь в комментариях, что за звук может быть. Всем спасибо заранее. Пока.